Egyptian civil aviation regulations, smoking is strictly prohibited on board of this aircraft. During the entire flight, lavatories are fitted with smoke detectors and the use of electronic cigarettes is strictly prohibited until you disembark in Sharm el-Sheikh International Airport. Rest you wishes you a pleasant flight. Thank you. Ты что? Папа, ответь, пожалуйста, то, что ты сказал. Тебя что они делают? Он спит, а он сторожит двух лошадей. Это лошадь. Для него это лошадь. Для него. А это копье. Пещеру соорудили вместе с конюшней. Вот вторая. Еще лететь целых 6 часов. Какие 6?